предлагаемый вашему вниманию информационный выпуск прежде всего рассчитан на тех, для кого реализация программ модернизации образования, создание и использование новшеств стала частью профессиональной деятельности. Сегодня образование в России переживает сложный период модернизации. Главная задача российской образовательной политики – это обеспечение современного качества образования на основе сохранения его фундаментальности и соответствия актуальным и перспективным потребностям личности, общества и государств. Модернизация образования – это общенациональная задача. Развивающемуся обществу нужны современно образованные, нравственные, предприимчивые люди, которые могут самостоятельно принимать ответственные решения в ситуации выбора, прогнозируя их возможные последствия, способные к сотрудничеству, отличающиеся мобильностью, динамизмом, конструктивностью. Развитие современной образовательной инфраструктуры, переход на новые образовательные стандарты, забота о здоровье нового поколения, поддержка детской инициативы, совершенствование педагогического корпуса – все это ключевые задачи нового этапа работы по модернизации системы образования, цель которой – добиться в относительно короткие сроки нового качества работы всех ее уровней, начиная с дошкольного. На протяжении последних десятилетий дошкольному образованию уделялось значительно меньше внимания, чем, например, общему или профессиональному. Находясь на содержании местных бюджетов и получая минимальную государственную поддержку, дошкольные образовательные учреждения не всегда могли обеспечить своих воспитанников качественными образовательными услугами. Поэтому не случайно модернизации дошкольного образования в настоящее время уделяется особое внимание. 2009 год стал годом важнейших изменений в сфере дошкольного образования. Комплексное решение задач этой сферы предусмотрено отраслевой целевой программой развития системы дошкольного образования в Астраханской области на 2009-2011 годы, а затем и отраслевой целевой программой комплексная модернизация системы образования Астраханской области на 2011-2015 годы. Основные тенденции развития дошкольного образования связаны с созданием полноценного пространства развития ребенка и организацией комплексного сопровождения индивидуального развития детей дошкольного возраста. В условиях модернизации системы дошкольного образования большое внимание уделяется проблемам стандарта качества дошкольного образования, а именно формированию в детских садах образовательной среды, стимулирующей детскую инициативу и самостоятельность, творчество, свободу выбора, двигательную и познавательную активность детей, а также сотрудничество взрослого и ребенка, широкому использованию информационно-коммуникационных технологий для творческого и интеллектуального развития детей, расширению социального пространства детского сада, а именно сотрудничество с библиотеками, музеями, парками, участие в жизни микрорайона, расширение спектра дополнительных образовательных услуг, развитию механизмов общественной экспертизы качества образовательных услуг. Меняются приоритеты в дошкольном образовании, происходит ломка традиционных воззрений на природу детского развития. Ребенок постепенно превращается в субъекта собственного развития, обладателя неповторимой индивидуальности, носителя личностного качества. Все это требует обновления подходов в управлении дошкольным образовательным учреждением, поиска путей развития образования через создание новой практики дошкольного образования, внедрение научно-методических разработок, рассматривающих инновационную деятельность, обеспечивающую формирование ключевых компетентностей детей раннего и дошкольного возраста. На этом наш информационный выпуск завершен. Спасибо за внимание. До свидания.